Доброе утро. Сегодня я с жарлицами. Расставились, приехали еще по темному, наверное, около 6. Поставили, с утра был один сбой холостой и все. Вот слева тоже мужичок раскидывался. Ну, у него одна щучка такая, полторашечка есть. И тоже пока глухо. Поставил и на меляках в самом камыше, и серединку немножко проставил. Но рыбы вообще не видно. Лед относительно прозрачный, тут глубины 1,5 метра под нами. То иногда было хоть идешь и видишь рыбу, а сейчас пусто. Так что как-то так. Так, есть сработочка. Не знаю, только жерлицу перенес, только поставил. Может живец, там, по-моему, я окуня ставил довольно большого. Но будем надеяться, что щучка. Да, наверное, живец. Да, это живец сам сбил. Нет порезов. И живец довольно крупный просто. И тут флажок такой. На, сейчас подтянуть, чтобы живец сам не мог стащить его. Так. А остальное все стоит, короче, пока глухо. После обеда что-то активности у рыбы не особо много. Так, ну что, есть третий сбой, но не мотает. Либо живец сам жерлицу сбил. Так. Так. Небольшая щучка. Оба! Есть. Ну такая где-то кило 200, наверное, кило 300. Толстенькая щучка. Вот на такого карасика, она довольно крупного. Так. И вот зацепилась за самый краешек. Ты шо? Короче, можно сказать, открыл сезон. Взяла смелячка. Тут, наверное, 1,5 метра плавал. Ну что, может на вечер и щучка выйдет. Потому что днем вот простояла, вообще сбоев не было. С утра 2 сработочки и все. А тут вышел так, думаю, сейчас пойду окуня поищу. Смотрю, стоит флажок. Подхожу, не мотала. И вот начала только уже, я ближе подошел к жерлице и пошла она. Ну что, подсек есть. Вот первая щучка на жерлице в этом сезоне. Ну такая где-то, наверное, кило 300 до полторашечки, толстенькая. Ребята, есть поклевка. Опять сработал берег. Ух. Далеко, блин, капец. Здесь уже одна сработка была, но была холостая. И сейчас вот
Да, не. Есть. Есть. Ну, вроде небольшая. Сошла? Или есть? Есть. Есть хорошенькая. Хорошая щука. Это больше, чем та. Хорошая. Иди сюда, дорогая. О, еще одна сработка впереди. Давай, иди сюда. Уже рядышком. Уже где-то тут. Есть. Я так, между прочим, на 8 килограммов весил. Если сникал по боках, Так. Тихо. Ходит кругами. Лед тонкий. Фух. Да ну, 4, наверное. Ты шо, руки трусятся? Давай, иди сюда уже. Друга, тихо, ты где? Не вижу. Не вижу. Ты прошла уже, да? Давай. Опа. О! О, ты шо, вот это мамка. Мамка. Да. Ребята. Ну да, 4. 4 на жерлечку. Как вам щучки? Особенно вот это. Такой крокодильчик. Короче, дала мне жару. Без багорика, лунка маленькая была. Вот как раз четко пролезла. Я пробивал пешней, потому что, ну, реально, лед вроде как и нормальный, там сантиметров 7, наверное, и плюс он хороший, плотный, то есть стекло. Это не то, что со снегом там намешалось. Но, зараза, стрёмно. Особенно, когда так сходишься вдвоем, и он похрустывает. Такие, блин, стальные яйки падают на лед. Капец. Ну, короче, как-то так. Вот такая рыбалочка. Время уже, наверное, около 3. Фух. За сегодня 5 сбоев, 2 щучки и 3 холостых у меня было. Так, кто впереди? Мне кажется, или тоже горит? Кажется. Только что думали, что батя потерял телефон. Ну, он его и потерял, конечно, но, слава богу, нашли. Где-то там километров 1,5 от нас. Ходил по камышам и как-то выпустил. Хорошо, что у меня с собой был. Звонил на лайв, вызов не идет. Но я думал, что реально в лунку утопил уже. А потом вспомнил, что там же 2 симочка на МТС. Ой, господи. Когда вызов пошел, нашли. Сработка.
Эх, блин. Дал щучке по зубам. И проблема в том, скорее всего, что тут стоял одинарник. Надо было тройник ставить или двойник. Ну, короче, просто вырвал из пасти и все. Фух, блин, капец. Что можно сказать? Ушла щучка, ну, вроде небольшая была, но все равно. Поклевочка, прям с берега услышали, как сработала. Жерличка выстрелила. Время, наверное, уже 4:30, сейчас будем уже собираться. Ну, точнее, уже стояли на берегу, говорили, что пора. И тут такой щелчок характерный. Но, увы. Короче, одинарник, фигня, надо было дать ей заглотить живца. Тогда бы, может, шансы были. Ну ладно. Ну что, все, второй день рыбалки тоже закончился. Иду уже домой, жерлицы снял. Вот. Плохой живец, короче. Надо крупного карася, либо плотву, либо окуня. А такой карасик 7-8 сантиметров максимум ни о чем. Фух. Ладно, всем пока.